сегодня я дам вам короткую технику, буквально на 5-7 минут, которая вам поможет избавиться от чувства вины. Если вы испытываете чувство вины, но при этом знаете, что вы ни в чем абсолютно не виноваты, что вы не сделали ничего такого, за что стоит испытывать вину, перестаньте это делать. И, кстати, даже если вы чувствуете вину справедливо, если вы считаете, что есть что-то, что вы можете исправить, все равно вина, она отравляет нам жизнь, она не ведет к тому, чтобы вы могли исправить ситуацию или что-то с этим сделать. Мы тратим кучу сил, мы тратим кучу энергии на то, чтобы обслуживать наши чувства вины. Вина работает так. Точечный укол виной, значит, наша совесть нам показывает, что что-то мы сделали не так. И следующее должно быть моментальный переход во взрослую позицию, когда как я могу это исправить, если я с этим согласна. И если я с этим не согласна, или я придумала уже, как я могу это исправить, но вина все равно где-то внутри есть, давайте сейчас с ней поработаем, чтобы от нее избавиться, и это чувство не отравляло нам жизнь. Мы с вами будем сейчас заниматься техникой стук. Она заключается в том, что вы перед ее началом оцениваете сейчас вашу вину по 10-бальной шкале. Даю вам на это буквально 2 минутки. Секунды. Сделали? Отлично. Должна появиться цифра. После этого я буду говорить какие-то слова и стучать по очереди. Начинаем мы стучать по ребру, можно стучать по ребру левой руки, можно стучать по ребру правой, неважно. То есть вы просто выбираете ту руку, которая вот у вас ведущая чаще всего, и стучите. Стучим просто вот как вот так вот постукивая, должно быть не больно, как будто бы мы, знаете, вот немножечко, ну и не мягкие, да, это не поглаживание, это именно такие легенькие постукивания, как вот в массаже. Например, смотрите, если мы стучим грудную клетку, должно быть вот так, да? Итак, давайте с вами попробуем постучать. Возьмите на себя полную ответственность за свое самочувствие. Я беру на себя полную ответственность за свое самочувствие. Несмотря на то, что я виню себя, я Несмотря на выбираю то, любить что я и принимать себя. виню себя, я Несмотря на то, выбираю что я виню любить и себя, принимать себя. я выбираю любить и уважать себя. Несмотря на то, что я виню Несмотря себя, на то, что я виню себя, я на выбираю то, любить что и что-то уважать только что себя. случилось, и это Несмотря на то, нехорошо, что я виню себя, несмотря на то, что что-то случилось и это нехорошо, проблемы, несмотря на проблемы, которые делают больно, людям было больно, и может я быть, виню людям себя в было этом. больно, и я виню себя в этом. Я чувствую, что я должен винить себя, Я несмотря на чувствую, что то, я что должна это даже винить не моя себя, вина. несмотря на то, что это даже не моя вина. Несмотря на то, что я виню себя, Несмотря на то, что я виню себя, я выбираю глубоко и полностью я любить, выбираю глубоко уважать и принимать себя. полностью любить, И уважать и всех, кто принимать учил себя. меня винить себя. И всех, кто учил меня винить себя. Я виню себя. Я виню себя. Я виню себя. Я виню себя. Возможно, я сделал что-то, Возможно, я сделала что-то, а возможно, это не имеет ко мне а отношения. возможно, это вообще не В имеет любом ко мне случае, отношения. В любом случае, что-то внутри меня говорит, что-то внутри меня говорит, что мне нужно сейчас себя обвинить, что я должен винить себя, что я должна винить себя, что мне должно быть плохо из-за этого. что мне должно быть плохо из-за этого. Я должна сказать, что это моя Что я вина. должен утверждать, что это моя вина. Я должна Я должен взять утверждать, что это моя ответственность за вина. это. А давай я попробую взять ответственность на себя. Те, кто сходит с ума из-за меня, Те, кто сходит с ума давайте, из-за меня, начинайте. Вините меня во давайте, всем этом. начинайте, вините меня во всем в этом. Потому что это моя вина. Потому что это моя вина. В чем смысл? В чем смысл?
Это что, какой-то уровень благородства? Это какой-то уровень благородства? Но это правильно, взять ответственность. Но это правильно, взять ответственность. Даже если Даже это если не это не моя моя ответственность. ответственность, я выбираю взять на себя ответственность за то, как я чувствую. Я выбираю взять на себя ответственность за то, как я чувствую. Я выбираю взять на себя ответственность за то, какими были мои действия. Я выбираю взять на себя ответственность за то, какими были мои действия. За то, над чем у меня нет власти. Я Я выбираю взять признаю, что это ответственность за действительно то, мое. над чем у меня нет власти. Я признаю, что это чувство мое. И я признаю, что принадлежит другим людям. И я признаю то, что что-то принадлежит другим людям. И, возможно, меня обвинили за вещи, которых я не делал. И, возможно, меня обвинили за вещи, которых я не делала. Может быть, Может быть, за вещи, случившиеся в прошлом. за вещи, которые случились в прошлом. И они не были Они моей действительно виной. хотят обвинить меня. Они Но я знаю, в чем действительно моя хотят вина. обвинить меня. Меня заставили убегать. Но я знаю, в чем моя вина. Меня заставили убегать. И это стало моим «я». И это стало моим «я». Я поверила в это. Что чтобы что-то получить, мне нужно Вся эта вера в обвинять то, себя. что я должен быть эскапистцем. Вся эта вера, что я должен винить себя. Почему-то я поверила в то, что вина чему-то помогает. Я выбираю избавиться от этого. И я выбираю избавиться от этого. Выбираю избавиться от этого на каждом уровне. Я выбираю Избавиться от в этого прошлом. на каждом уровне. Избавиться в прошлом. Избавиться в детстве. Избавиться в детстве. Во всех моментах моей жизни. Во всех моментах моей жизни. Когда я брал вину на себя и думал, что я должен взять вину на себя, Когда я брала вину на себя и думала, что я должна взять вину на себя, даже если в этом не было моей вины, даже если в этом не было моей вины, я выбираю излечиться от этого. я выбираю исцелиться от этого. Освободиться от всего этого гнева за вину из Освободиться прошлого. от всего этого гнева за свою вину из прошлого. Освободиться от всего этого гнева и боли за вину из Освободиться от прошлого. всего этого гнева и боли за вину из прошлого. Освободиться от всего страха из прошлого. Освободиться от всего страха из прошлого. Освободиться от всего стыда и вины из прошлого. Освободиться от всего стыда и вины из прошлого. Освободиться от своего стыда из прошлого. Освободиться от своего стыда из прошлого. Я отпускаю эту необходимость винить себя. Я отпускаю эту необходимость винить себя. Если я ответственна за те вещи, которые произошли, И если я в ответе за те вещи, которые случились, вместо того, чтобы винить себя, вместо того, я чтобы выбираю винить направить свою себя, энергию на то, я выбираю, чтобы сделать вещи такими, направить какими они свою должны быть. энергию на то, чтобы сделать вещи такими, какими они должны быть. Обвинения себя ничем не помогают. Обвинения себя ничем не помогают. И уж тем более они не помогают мне. И уж тем более они не помогают мне. Вина разрушает меня. Я выбираю заняться хорошим. Я выбираю заняться хорошим. Я выбираю сделать столько хорошего, Я выбираю сколько сделать могу. столько хорошего, сколько могу. Я освобождаю себя, Я чтобы делать хорошие освобождаю вещи. себя, чтобы делать хорошие вещи. На уровне На сознания, уровне тела и духа. сознания и Глубоко духа. вдохните. Глубоко вдохните. Надеюсь, у вас получилось. Выдохните. Спасибо. Надеюсь, что у вас получилось. Оцените сейчас, насколько изменилась ваша вина по сравнению с тем моментом, когда мы с вами начинали это упражнение. Если хотите, можно повторить.